нарушение прав человека в Запорожье. Поэтому вот этот человек, вот это вот мы с ним немножко, ну то есть уже давно работаем, мой друг, коллега, поэтому сегодня на ваше растерзание, какие вопросы по ходу у нас будет немного такая, немного неформальная, потому что заодно объединим с разными вопросами в разных направлениях. Коль удалось затащить сюда такого человека. И следующее это про результаты работы рабочей группы с проверки діяльності коммунального закладу Центра охороны культурной спадщины. Она еще продолжается, но промежуточные результаты уже есть. И хотелось бы их услышать, тем более, что сейчас как раз время их услышать и внести какие-то определенные коррективы. Правильно? Окрім того, ми продовжимо. У нас є кадрове питання, якраз на цей центр. Що з результатами ми на нього вийдемо. Третьому питання. І четверте, це про порядок денний загальних зборів громадської ради на комісію. Є ще якісь доповнення?